пожалуйста. Все нормально. Телепорти меня обратно, пожалуйста. Я обратно дома, ребят. Дома. И там зомби. А интересно, он вдруг зеленый? Надо это узнать. Может, к нему пойти. Может. А может, все стоит. Я не знаю, что делать, Валера, может. Ладно, его убить. Обалдеть, тут. Идём. Бежать. Давай, идём. Ай, рука. На, по голове. Рыбки. Не подходи ко мне. Умори в воде. Подняться не можешь. Ай. Ай. Ой. Я убью тебя. Убью. Что-то бессмертное. Ой-ой-ой-ой-ой. Валерка. Это кто? Опа. Эндермен. Кто это? Ребят. Ты кто? Это что, ладно, не знаешь? Это что, не ворует, ребята? Я бью тебя. Давай другом, она сильнее. У тебя яйца. Это много буду убивать его. Идём. Ой. Своего друга позвал, да? Вместе мне. Еще паук надо бежать. Нормально немножко дерева. Давай. Должен успеть. Я точно понимаю, как живется это бухгалтерику. Это паук? Так, давайте пойдем быстренько верстак. Так, как дверь делать? Как дверь делается? Как дверь делается? Вот так вот. Вот так вот. Вот так вот. Нет. Сначала доски надо сделать, да. Да, сначала доски надо сделать. Да, я прав, сначала доски. А как дверь делается? Так что ли? Ребят, как дверь делается? Как дверь делается, ребята? Вот сундучок. Мне этого хватит, мне нужна дверька. Там волки. Держите Валерку лайком. Канал.
Два кнопочку сделаем. Как эта дверь делается? Так, что ли? Я вспомню. Вот так вот. Вот так. Вот так вот, да? Да! Все. Дадим. Рука. Давай, справлюсь. Молодец, Валера. О, рука. Немного не питался. Давайте сделаем палки. Палки возьмем. Не пошло. Вот так учим. Вот так вот. Заканчивается. Вот так вот и вот так. Палки. Меч. Ура! Топор не нужен. Топор так хочу. Да, понял. Где-то брать надо. Это тоже. Это... Так. Вот, кирка. Дальше я хочу топор. Так. Палки сюда. Топор. Так. Как топор делается, я знаю. По-моему, вот так делают. Нет. Вспомнил. Так, есть. Ладно, с топора пока. Топор делает. Ну что, отправился путь. Привет. Прости. Прости меня, волчонок. Я думал, мясо было. Было ты голоден. В нем. Вот, мне чуть-чуть осталось. О, мяско. Да, Валерка любит спать. О, блин, Валера. Нет, сегодня мы это рассудили. Ох, Валерка. По дороге садись. Скорее бы мне вернуться к Пашке. Но, показать. Сейчас мне к нему вернуться только теперь. Это действительно. Еще осталось 7 дней. Мы продолжаем жить.
Это нам скучно очень. Мы доплывем до моего дома. И на этом моменте мы закончим. Так. Хорошо, что мне паспорт даже если камеру снимать. Вот она проходила за это время. Так, что тут темно? Вот я вот тут. Ай-яй-яй, рука. Вот так вот. Вот так вот пока. Чтоб какой-то совет был. О. Так хоть посветлее будет. Ребят, всем пока. Это было выживание в лесу. Часть 3. Пожалуйста, давайте наберем 20 лайков. И выйдет 4 часть. Ставим лайки, подписываемся на мой канал. Всем удачи, всем пока!